Всех приветствую, дорогие друзья, мои подписчики, телезрители. Сегодня мы поговорим о храпе. Я думаю, что все вы в своей жизни сталкивались с храпом. Храп бывает как у женщин, так и у мужчин. Мужчина примерно имеет этот недуг в 70% случаев, женщина в 40% случаев. И в тех и в других случаях имеется множество различных симптомов и причин этому. Итак, давайте попробуем разобраться. Сделаем, конечно, и на причины, и на акцент лечения. Чем сильнее храпишь, тем меньше живешь. То есть это уже доказанный факт различными учеными, различными исследованиями. Если же, допустим, один из родителей храпит, то в 40% случаев ребенок это унаследует. Если же два родителя храпят, и у них рождается ребенок, то этому ребенку можно только посочувствовать, он однозначно будет храпеть, у него генетическая информация, конечно, будет передана. Мужчины, конечно, более подвержены храпению, все вы знаете, какой бас издают иногда мужчины, и тому возможны различные причины. Храп возникает при прохождении струи воздуха через воздушные пути, так называемые, носоглотку. И когда есть какое-то искривление носовой перегородки, какие-то полипы, утолщение слизистой, то есть возникает такая как бы вибрация, дребезжание, когда воздух проходит. Представьте трубы такие, да, нормальные трубы, воздух нормально идет, под давлением определенный объем. И вдруг эти трубы сузились, и причем они не в одном месте сузились, а в нескольких могут сузиться. И когда воздух под давлением, допустим, проходит, начинается вот этот свист, какой-то шелест, стрекочение. То есть это вот примерно такой процесс происходит. Также могут миндальным увеличиваться, наличие излишнего веса и так далее. При врожденных особенностях храпа приводит узость носовых ходов, удлиненный небный язычок, некоторые нарушения прикуса. На тонусе мышц глотки также могут сказываться снижение функции щитовидной железы, нехватка сна, усталость, когда люди курят, например, да, употребляют алкоголь, возрастные изменения, неправильное естественное питание, потребление снотворных препаратов. При простуде часто возникает храп, особенно у детей, ну и, конечно же, у взрослых людей, когда человек простужен, слизистая, она утолщается, распухает, туда лимфоциты подходят. И когда человек засыпает, вы можете слышать такой характерный храп. Храп, он вообще напоминает как бы симфонию, духовую симфонию. И чем более человек массивнее, чем больше, и тем больше сужены носовые ходы, и тем больше вы услышите звук от храпения. Находиться с такими людьми рядом огромная проблема. Многие даже разводятся из-за этого, недовольны супружеским браком, так сказать, да? Пытаются найти причины находят, но лечение, как правило, оно не всегда помогает, потому что нужно разобраться, есть врожденные причины, есть так называемые причины физиологические, которые приобретенные, и с этими причинами можно самостоятельно бороться. А те причины, которые врожденные, естественно, никакое сыроедение, никакая диета не поможет. Если, допустим, искривлена носовая перегородка, либо врожденная, либо травма была определенная. Если же челюсть, допустим, есть макрогнатия, так называемая микрогнатия, когда челюсть назад, то есть диспропорция получается лицевого скелета. То есть язык большой, например, да, челюсть маленькая, человек спит, язык заваливается, может закрывать дыхательные пути. Я в своей практике таких пациентов видел, работал там со своим другом в институте, часто ему ассистировал при храпе. Был у меня врач-доктор, с кем я работал, также ассистировал ему. И
Я видел таких пациентов достаточное множество. Самое основное, это, конечно, разобраться в причине. Если причина найдена, то гораздо легче уже проводить лечение. Итак, еще раз поговорим про причины. Есть еще такая причина, это синдром обструктивного апноэ. Это одна из самых неблагоприятных сопровождающих храпа. Существует реальная опасность того, что человек реально может заснуть и не проснуться. То есть наступить синдром обструкции, то есть закроются просто дыхательные пути, и человек не сможет просто дышать, просто-напросто задохнется. И на самом деле это очень опасно. Именно поэтому медики очень осторожно относятся к таким больным пациентам. Естественно, нужно ложиться в стационар, обследоваться и дальше уже возможно проводить оперативное вмешательство. А методы храпа делятся на терапевтические, консервативные, так называемые, да, и хирургические. Сейчас мы о них поговорим. Терапевтические методы, допустим, нужно избавиться от употребления алкоголя, бросить курить, придерживаться определенной диеты. Если человек очень много кушает, у него набирается излишняя масса тела, и когда набирается масса тела, внутри же тоже все толстеет, не только там снаружи. И даже когда человек спит, например, та же масса, она начинает давить, жир, мышцы, они сдавливать начинают вот эти дыхательные пути. А у многих людей бывают различные аномалии, о которых я уже говорил. И язычок может быть большой, и сам язык может быть большой, может заваливаться при сне, это тоже может быть причиной. Какие еще средства могут быть? В гомеопатии, например, да, есть такой препарат Snore Stop. Многие уже из вас слышали, наверное, о таком препарате, у кого есть храп, пробовали. Противопоказаний, в принципе, нет для этого препарата. Да. Минусы единственное такие, что это при синдроме обструкции, обструктивного апноэ, он не помогает. И некоторые специалисты считают, что при апное он может, наоборот, усугубить ситуацию, то есть вообще его нельзя использовать. Физиологические причины сна какие могут быть? То есть, когда у человека снижение мышечного тонуса, да, возникает дефицит сна, усталость возникает, когда человек алкоголь принимает, снотворные, также снижается функция щитовидной железы, менопауза у женщин, старение физиологическое. При беременности возможно такие наступать ситуации. Есть так называемые ортопедические подушки. Они часто в некоторых физиологических отклонениях, когда имеется храп, они реально помогают. Конечно, они стоят недешево, но в принципе таких подушек много не надо. То есть можно купить, ознакомиться на определенных сайтах, есть профессиональные сайты, где эти подушки изготавливают. Можно попробовать использовать ортопедическую подушку. Помимо того, что, конечно, вы бросите курить, злоупотреблять алкоголем, попробуйте сесть на определенные диеты, может быть, чуть спортом заняться, пешие прогулки на свежем воздухе хотя бы. И, естественно, ортопедические подушки попробуйте. Также есть различные препараты, которые можно вставлять в рот, но они настолько неудобные, усложняют жизнь. То есть практически их очень сложно использовать, они очень непрактичны. Шведы также изобрели некую умную кровать, когда пациент ложится на эту кровать, там есть определенные датчики, которые фиксируют, когда человек лежит, начинает храпеть, и подголовник у кровати, да, вот как кто, если был в больницах, видели вот эти вот диагностические различные кровати в хирургии, когда все регулируется отдельно, средняя часть отдельно регулируется, допустим, подушка отдельно, ноги отдельно, то есть можно эту кровать даже вертикально поднять, привязать пациента, он будет стоя просто в кровати стать. То есть очень дорогие кровати, и вот шведские ученые взяли за основу такую кровать, просто ее модернизировали, сделали туда
встроили датчики. Когда человек засыпает и уже храпеть начинает, автоматически датчики определяют просто и голову поднимают выше. То есть находит такое положение, человек перестает храпеть. Когда он перестает храпеть, возможно, подушка может опять вниз опуститься. Также некоторые предприимчивые люди, когда человек храпит, чаще всего он храпит, когда на спине лежит. У него запрокидывается голова, перекрываются дыхательные пути, заваливается язык там и так далее. То есть они еще помимо того, что вот эти дыхательные пути, они сужены до этого были, еще вот это положение, когда на спине, тоже сопутствует как раз обструкции, так называемой, стенозу, сужению. И многие женщины придумали пришивать мячик на спину. Теннисный мячик они вшивают в пижаму или в какую-то одежду, в майку. И человек, там, допустим, мужчина спит, например, раз на спину лег, ему больно становится, дискомфортно, и он начинает на бок переворачивать. Вот на боку храп, он уменьшается или вообще проходит у таких людей. Но это когда такие стадии, еще начальные стадии. Конечно, когда такая серьезная стадия, это мало поможет на самом деле. И это только может спасти от позиционного храпа, как я уже сказал. Теперь поговорим о хирургических методах лечения. Что может сегодня хирургия? Хирургия, она может реально вылечить, да, когда есть врожденные дефекты. Допустим, в моей специальности, в хирургии, да, где я работал в челюстно-носовой хирургии, мы очень много оперировали таких пациентов, когда верхняя и нижняя челюсть, да, имеют деформации определенные. Если, вот представьте, да, нормальная челюсть сверху, челюсти они делятся на верхнюю челюсть и нижнюю челюсть. И теоретически еще верхнюю челюсть можно разделить на левую сторону и правую сторону, нижнюю то же самое. То есть разделяется. И вот когда верхняя челюсть нормально развита, а нижняя челюсть недоразвита по определенным причинам, да, там, сейчас их очень много, не будем говорить, в том числе и качели может ребенка ударить, прекратиться рост этой челюсти. И вот маленькая челюсть, большой язык, например, да, мягкие ткани, они большие, а костная ткань, да, как ложа, вот так, язык там внутри, вот верхняя челюсть, а нижняя она сзади находится, и зубы, как бы, получается, выходят вперед. А бывают еще перекрестные различные вот такие прикусы разные. И вот в этом случае нужно ломать челюсть, через рот эти все операции делаются, швов не видно, ломается челюсть, выдвигается вперед, например, да, но это делать только нужно у хороших специалистов, потому что эти операции очень травмоопасные. И делается это до 18 лет желательно, до 16-18 лет. Потому что во взрослом возрасте тоже это все делается, нет проблем, но уже человек переносит гораздо сложнее эти операции. А потом делают на язычке маленьком, так называемом небном язычке операции. Даже есть и резекции языка делают. То есть все зависит от того, какие проблемы имеются у человека. Все индивидуально, преобследуемо. Проводится также пластика неба двумя путями. Можно лазером прижигать, можно точечным воздействием холода это проводить. Естественно, операции зачастую являются недешевые, особенно большие операции в хорошей клинике. Минусы этих операций – кровотечение, отеки, психологическая какая-то травма. То есть нужно быть готовым к этому. Нормальный хирург никогда не даст стопроцентную гарантию, что, мол, вот я сделал операцию, и у вас все будет идеально. Так говорят только дураки, которые вообще не понимают ничего. А хирург, он не может дать стопроцентную гарантию. Он может сказать, мы все сделаем, да, по максимуму, но может просто не сказать вам об этом. А те, которые кричат, да, все нормально будет, без осложнений, там, все дела, там, да. То есть люди самоуверенные в себе очень сильно. И всегда есть какая-то категория пациентов, которые не могут пройти очень гладко через все стадии лечения, и всегда какие-то проблемы. Во-первых, не слушаться хирурга и так далее. Как может хирург дать гарантию, если человек не слушается тебя? Есть такие пациенты, которые открывают окно, простужаются, там, не соблюдают режим определенный и так далее. Также некий австралийский ученый придумал
такую тоже кровать с определенными трубками, которые повышают давление, поддерживают постоянно положительное давление в дыхательных путях. На самом деле эта система в виде маски надевается на нос. На самом деле трубки помогают, если нагнетает воздух под определенным давлением. Но если вы отказываетесь от этой системы, храп мгновенно возвращается. То есть пока вы используете эту систему, оно помогает. Как вы только заканчиваете, оно не помогает. Поэтому это просто чисто какой-то эксперимент был научный. На это не надо обращать серьезных таких вниманий. Если же у человека тяжелый храп, то этот тяжелый храп может вызвать тяжелые последствия. Каротидный атеросклероз, например, ранний может проявляться, который может прогрессировать и привести к инсульту. Есть на самом деле хорошие средства, люди их рекомендуют. Вот в Америке, например, давно уже используются такие клипсы, так называемые, да, которые реально помогают. Клипса-прищепка. То есть в интернете вы можете найти, она стимулирует определенные точки в носу, воздействует на них, и вследствие реально может вылечить вот этот храп приобретенный. Очень много подделок существует. Я специально проштудировал много литературы. В Америке можно эти клипсы найти, то есть нужно найти специальный сайт. Я не занимался поиском этих сайтов. Вы можете посмотреть, найти эту клипсу специальную. Но она тоже не дешевая, конечно. Есть очень много подделок, они очень похожи. Можете просто купить подделку, потом скажете, что нет, этот метод не годится. На самом деле большинству людей это очень сильно помогает. Есть также еще такие методы нетрадиционные, когда чистая печень, да, и проводить массаж специальной печени, да, то можно избавиться от храпа реально навсегда. А как мы можем чистую печень сделать? То есть это чистки, опять же, проводить чистки кишечника, чистки печени. И после этого 2 раза в год, если вы не хотите переходить на сыроедение, вегетарианство, то, пожалуйста, чиститесь 2 раза в год по всем этим методикам, которые есть у меня, у других людей. У меня на сайте есть специальная папка очищения организма, в которой я периодически буду эти методики добавлять. Также, если, допустим, имеется человек с храпом рядом с вами, и можно ему помочь, разминая корень языка, залезть ему подальше пальцами в рот и немножко промять ему. Тем самым вы снимаете отек. И язык больше не будет мешать при дыхании. То есть такой метод сиюминутный, вроде помяли, может хватить на несколько часов, может быть, на ночь хватит, смотря насколько у него вот этот синдром, конечно, стенозирования, уменьшения вот этих дыхательных путей. Также еще про женщин сейчас поговорим. Храп у женщин часто возникает в период выраженных гормональных перестроек, во время беременности, да? Когда возникает так называемый вазомоторный ринит беременных. Во время менопаузы может также возникать. Есть такой препарат Nasonex, то есть, говорят, очень хорошо помогает и является безопасным для матери, для плода. Конечно, любые вот эти химические препараты, они, конечно, вредны, но безопасны с точки зрения традиционной медицины. Конечно, когда сложный какой-то период, можно в кратчайшие какие-то сроки применять, а лучше, конечно, придерживаться здорового образа жизни. Если у вас не врожденная эта патология, то тогда, естественно, все это уходит и так далее. То есть проблем никаких не будет. Есть еще также методика для женщин, которые страдают вышеописанными симптомами. Можно поднять ноги, так называемое позиционное лечение, где-то на 10-15 сантиметров выше. Тоже есть такие кровати или подушечку подложить. В менопаузу также наступает снижение половых гормонов и также приводит к уменьшению тонуса мышц, атрофии слизистых. Что такое атрофия слизистых, кто не знает, есть слово гипертрофия, то есть много, и атрофия. Гипо – это мало, и атрофия – это уменьшение.
Поговорим сейчас о народных средствах. Многое говорить про них не буду, скажу только несколько таких основных, так называемых сборов травяных. Есть народное средство. Нужно взять 2-3 листа капусты, мелко измельчить, либо в блендере, либо специально в кухонном комбайне, и после этого его смешать с медом. Есть его можно перед сном, или можно также выжать капустный сок и также с медом его смешивать. Принимайте все перед сном, курс лечения 4 недели. Это средство мне нравится, то, естественно, оно только будет помогать тогда, когда у вас физиологические нарушения, не врожденные. То есть нужно это понимать. Я думаю, что те, у кого храп, они уже все это прекрасно понимают и знают, о чем я говорю. Курс лечения 4 недели. Есть также различные упражнения, когда челюстью можно двигать, разрабатывать и произносить при этом звук и также напрягая основание языка. Напрягаете основание языка, тянуть его к горлу надо. И это также тренирует мышцы. Второе упражнение, конечно, нужно повторять по несколько раз в день, по 10-15 раз. Такой травяной сбор еще есть, когда берете чайную ложку корня сабельника, столовую ложку ягод черной бузины, 2 столовые ложки репейника обыкновенного и 1 ложку хвоща полевого. Все это перемолоть в кофемолке и солить водой, и настоять не кипятком, лучше водой, сутки настоять и принимать по столовой ложке 5 раз в день до излечения. И средства вот еще есть, когда облепиховое масло используют, делают за 4 часа до сна тоже, капают облепиховое масло в каждую ноздрю. 2-3 недели курс лечения. Такое лечение малоэффективно на самом деле. Некоторым может помочь, просто мало ли вдруг дома у кого-то есть, кто-то уже пробовал. Теперь ближе к голоданию. Голодание, оно реально помогает. За счет чего помогает голодание? За счет того, что, во-первых, очищается организм, уходят шлаки, токсины, и вы теряете массу тела, естественно. То есть вам нужно потерять такую массу тела, при котором закончится храп, например. Можно начинать с мокрого голодания раз в неделю, 24-36-часовое голодание, либо потом постепенно переходить на сухое голодание. Сухое голодание более эффективно. Но, как всегда говорю, конечно, старайтесь придерживаться вегетарианского питания, в том числе сыроедения. Кто может, переходите на сыроедение, это избавит от вас от многих проблем. Хотя я даже находил на некоторых форумах такие изречения, что, мол, на сыроедении появился храп. Это все равно, что сейчас говорить, что сыроедение это очень вредно для здоровья. Наверное, когда люди не понимают, что такое сыроедение, и переходят, сломя голову на это сыроедение, без подготовки, лишней информации, начинают есть непонятно что, в непонятных количествах, не понимая, что это такое, килограммами орехи, большое количество овощей, которые также можно зашлаковать из магазина, каких-нибудь турецких овощей и так далее. То есть, понимаете, это все условность. Если человек на сыроедении набрал массу, такие тоже люди встречаются, причем по 10 килограмм набирают, тогда да, теоретически возможно, если у него от природы были какие-то врожденные дефекты, и он набрал эту массу тела, у него сузились дыхательные пути, и пожалуйста. Либо он что-то не договаривает, либо он получил травму где-то, у него искривилась носовая перегородка, но знаете, бывают такие травмы, вроде нос, вроде перелом есть, но он без большого смещения. Смещается носовая перегородка, потом заживает в другой позиции просто. Человек уже сказал, да, вот сыроедение. Но это такие, знаете, единичные случаи, я просто рассказываю вам все. Еще в заключение хочу сказать, если кто-то излечился от таких серьезных заболеваний, там от рака, например, да, 4-й степени, кто слушает мои лекции, заходите там ко мне на стену и пишите под каждым видео, если у вас какие-то были уникальные методы излечения, о которых я еще не говорил, либо уже говорил, но можете их расширить, просто рассказать свой опыт, можете писать туда полностью, как вы излечивались, с примерами своими, чтобы люди видели, что происходит. То есть это важно очень для всех из нас. Спасибо вам за внимание. Надеюсь, было интересно. Увидимся в новых видео. До свидания.